Встретим праздник вместе, решила Прокопьевская детвора и дружной колонна двинулась навстречу лету, каникулам, хорошему настроению. Шествие молодости и задора объединило сотни девчонок и мальчишек. Маршал следования от солнечного города до площади фонтана. В детском многоголосии слова любви родному городу. Девчонки и мальчишки, окруженные вниманием взрослых, благодарны своей малой родине. Прокопьевске понимают маленькие жители, а их более 40 тысяч – не только гордость и счастье, но и ответственность, которая не зависит от будней и праздников для того, чтобы лето у них было хорошее, веселое, здоровое. В городе сделано все, чтобы предоставить им загородные оздоровительные центры. Муниципальных у нас 8, они открываются, и уже некоторые открылись, уже дети заехали. И вот на этой неделе предстоящие открываются все. Там сделано все, чтобы было им хорошо. Это и питание, это и площадки, это конкурсы, это фестивали, соревнования. Подготовлено туристическое туристическая база, это туристические слеты, это профильные смены. На базе наших образовательных учреждений, школ города 10 городских э, центров откроется, Там э, дети, не выезжая из города, тоже будут отдыхать. Питание, э, все для них будет организовано. Причем э, в школах абсолютно бесплатно, 100 рублей день питания. А на базе загородных оздоровительных центров стоимость путевки у нас в этом году 12 тысяч, а родители будут платить 20%. Э, поэтому... Э, Остальное будет покрываться из областного и местных бюджетов. Дети, которые у нас без попечения родителей, те сто процентов у нас будут охвачены за городом оздоровительным отдыхом. Чтобы день защиты детей стал днем больших затей, площадь фонтана превратили в город мастеров. Хочешь проявить меткость и ловкость, пожалуй, на аттракционы. Смастерить своими руками куклу оберег помогут. Главное желание. Блеснуть зданиями по краеведению и такое возможно. Чтобы когда уезжать в другие города, рассказывать там, что есть такая наша область и такой город. Первому дню лета, который вопреки ожиданиям не баловал собравшихся теплом, ребятня собственноручно добавила ярких красок воплощая шедевры мелом на асфальте, выбирая для аквагрима солнечную палитру. На лице у меня будет бабочка. Воздушная, красивая, сказочная. Это добавляет эмоции, радость. Зарядившись позитивом и радостью, как оказалось, возможно все. Встретиться с любимыми мультипликационными героями, петь и танцевать вместе с творческими коллективами города, получить подарки, поделиться своей заветной мечтой. Я мечтаю, чтобы у меня была хорошая профессия, а семья, чтобы хорошая была, там, добрая жена, там, милые дети. Я еще занимаюсь там, мотокроссом, хочу великим мотоциклистом стать. Я мечтаю поскорее бы вырасти. Мы мечтаем о лете для того, чтобы отдохнуть. Мы хотим много радости, улыбок, веселья. Веселье ждало и в спортивно-развлекательном центре Солнечный, где в первый день лета кататься на аттракционах все желающие могли с 7 до 23 часов за символичную плату. 30 рублей за билет. Вход на детскую площадку бесплатный. Мне очень нравится сегодняшний праздник. Сегодня очень весело. Для юных водителей и пешеходов распахнул дверь и автогородок Центр дополнительного образования детей. Каждое лето в увлекательное путешествие по мини-городу здоровья. Перекрестками светофорами отправляется около 7 тысяч маленьких прокопчан. С 1 июня на учебной площадке работает прокат. У нас имеются велосипеды для маленьких детей, оборудованные дополнительными колесиками, и для тех, кто умеет кататься, двухколесные велосипеды. На летом мы еще выносим сюда на автогородок электромобили, и кроме этого есть у нас еще квадроциклы которые тоже будут у нас в прокате. Я бываю здесь каждое лето, здесь очень хорошо, классно, бывает прокат, можно взять покататься на велосипеде, изучаем правила дорожного движения, учим знаки и защищаем от себя от опасности на дороге. Не остались без подарков и дети, находящиеся на лечении в больницах. Поддерживая инициативу губернатора области Амана Тулеева, добрые слова и сладкие презенты от города получили прокопьевские мальчишки и девчонки, поправляющие здоровье в стационар.